Двуглавый. Привет, улыбнулся двуглавый дракон, внезапно появившийся из-под озерной глади. Одна его сторона имела мое лицо и улыбку, а вторая смотрела почти так же, но она была откуда-то из глубины веков, откуда-то из самой тьмы твоего подсознания. И эта вторая заставила тебя мгновенно отпрыгнуть и автоматически начать искать, где же у тебя меч. В твоем сознании начало постепенно проясняться. Эта голова разрубила тебя когда-то надвое. Хорошо, что тогда нашлась живая вода, чтобы половинки твоего тела срослись, и ты опять смог жить. Но этот шрам, проходящий через все твое тело, вдруг нещадно заныл, опуская на твои глаза почти непроницаемые завесы боли. Ты уже практически ничего не различал, помня только место, которое занимал дракон, когда рванул навстречу ему, залихватски размахивая мечом. Раз, два, три, разрубленный вдоль всего тела дракон, лежит поверженный у твоих ног. «Я победитель? Я победил его!» — проносятся мысли в твоей голове. Очки боли становятся все менее плотными, так что можно уже разглядеть то, что находится снаружи тебя. И ты с неким прискорбием вдруг замечаешь, что у дракона нет моей головы. Ты в недоумении оглядываешься вокруг. Где же она? Я точно видел, что это была она. Но перед тобой лежали две половинки. Туловище дракона и каждая с головой, в которой ты опознал своего старого врага. Радуйся, ты победил своего врага. Вдруг услышал ты мой голос, который доносился из-за поворота дороги. Вслед за голосом появилась я, двуглавый.